Сегодня хочу поделиться с вами семейным секретом, как быстро убрать кашель. Если вы сильно кашляете и кашель никак не проходит, он вам мешает спать, тогда к вам на помощь придет Кока-Кола. Кока-Колу нам нужно хорошо разогреть и добавить в нее имбирь. Если у вас дома нет имбиря, вы можете его не добавлять, это ничего страшного. Я его просто добавляю, чтобы закрепить результат. Наливаем Кока-Колу в маленькую кастрюльку. И добавляем имбирь. Имбирь предварительно я почистила, но вы можете этого не делать, просто хорошо помыть. И добавляем в Кока-Колу. Теперь нам нужно Кока-Колу хорошо вскипятить. Кока-Колу с имбирем нам нужно вскипятить. Кока-Кола хорошо закипела, можно выключать плиту. У меня прошло около 3 минут. Можно переливать напиток от кашля в чашку. Кусочки имбиря нам не понадобятся, мы их убираем. И переливаем Кока-Колу в чашку. Чтобы напиток вам наверняка помог, и вы перестали кашлять, горячую Кока-Колу нужно пить именно в горячем состоянии. Даже теплая Кока-Кола вам не поможет, так как вы должны свое горло хорошо разогреть. Пробуйте и не болейте.